Всем привет! С вами Виткил, Альянс Черновик and Royal Flash воюет против румынского альянса Romanian National Team, национальная команда Румынии. Так, по тапкам пока показывать не буду, по очкам вы видите, 6000 у нас, 4800 у них, ну и надо откидать свои тапки. Давайте начнем с самого жира, по очкам 71 очко. Сейчас подберу команду и стартанем. Так, ну погнали с желтенькими нашими сходим, попробуем отыграть. Полетели. Стрелы. Стрелы это всегда неприятно. Стрелы это всегда неприятно. Ну посмотрим. Был бы камень, как говорится. Так, что-то по желтым есть, но не так много, как хотелось бы. Ну давайте вот эту тройку соберем, потому что здесь камень оставлять нельзя ни в коем случае. Так, сделаем красный криз. И мы даже сейчас его взорвем. Так, прокинули полянку. Где срань ультанет. У нас есть 9 камней в 2 хода, в 3. В 3 хода. Будем потихоньку собирать. Ричард, конечно, если ударит, будет неприятно. А он ударит. Посмотрим, правда, куда он ударит. Но он ударит. Так, стоп. Армана не заряжайте. Ёшкин корень. Так, мы зарядили всех, это плюс. Минус, что сейчас Ричард и стрелы, да? Стрелы как раз под наших миньонов. Так, спокойно, ниндзю не трогайте. Он мне еще пригодится. Ту-ту-ту-ту-ту. Прям стрелы под миньонов. Ну что же делать? Делать нечего. Ладно, давайте бить. Будем бить. Так. Давайте сначала с Кроллбистом пройдемся. Да, с Кроллбистом сначала пройдемся. Так, подбили слегка. Угу. Так, теперь сделаем этих миньонов. Блин, надо было сначала других, потому что стрелы сейчас снесут этих миньонов. Так, ладно. Вот у нас и ниндзя на X3 есть, это вообще плюс. Давайте паразитов запустим. Так, ниндзю на X3. Делать нечего, запускаем. Так, Астрид пока поддержим. Пускай этот разобьется. Хоть немножко. Так, надо теперь так, чтобы Дяо и Мадам с краю не ультанули. Аккуратненькими ходами. 3 хода нам нужно сделать, чтобы они не ультанули. У нас такие комбятины здесь просто, мама не горюй. Давайте здесь аккуратненько. Так, стрелы. Ну да, сбили миньонов, как я и говорил. Но не всех. Так, этот подразбился слегка, но не сильно. Угу. Так, давайте, наверное, Астрид запустим, пока ее не усыпили. Так, ладно. Давайте Димона, наверное, зарядим. Все равно придется его заряжать. Димон об контру сейчас чуть разобьется. Так, подразбился об контру Димон. Так, и один ход, чтобы паразиты нанесли свой урон. Один ход нам нужен, чтобы не вылечили их. Так. Ну, давайте в Димона еще. Ой. Астрид не добили. Дяо не добили. Жесть какая-то. Так, сколько у них осталось? 136. Дяо сколько? 417. 136, 417. Так. Ну, надо рисковать. Давайте здесь мы желтый выйдет. Не вышел. Обидненько, однако. Так, Дяо сейчас полечит. Блин, еще Астрид зарядил, а? Ну, вот так вот совсем чуть-чуть нам не хватило по урону. Гадство такое, а?
Вот это гадство, так гадство. Так, ястреб вылечила их. Дяо сейчас опять будет ультовать. И желтых нету вообще. Обидненько, обидненько получается. Так, где нам желтых поискать? Ну, Дяо будет ультовать все равно. Давайте пока через нее прокинемся. Нету желтых. Ай, нету желтых, нету, нету, нету. Так, и Ричард там уже приближается со своей ультой. Так, Дяо еще разок. Хнепруха, так непруха. Угу. И добивают нашу ресельщицу. Так, стрелы еще пройдутся. Все очень плохо. Нереально все плохо. Где искать камень, пока не понимаю. Так, что-то надо взорвать, наверное, чтобы поискать. Давайте еще здесь взорвем. Блин, очень, очень туго желтые выходят. Это будет поражение. И это будет поражение. Да, начинаем с поражения. Чуть-чуть не хватило. Камень не особо благоволил. Ну все. Это финиш. Давайте фиол зарем. Да. Крутое начало на 2 очка. Но бывает. Так, ладно, сейчас подберем другого. Продолжим. Так, ну погнали. Входим фиолом против Джугеляна. Полетели, был бы камень. Да, все-таки неправильно миньонов сделано было. Чуть по-другому. Так, ладно. Что там вспоминать? Так, нужно здесь что-то собирать. Давайте тройку соберем здесь. Так. Ага. Джугеляныч. Давайте так. Так, и 2 троечки еще есть. Давайте снизу. И в него запустим. Ага. Ультанул. Жирнючий ты наш. Так, поставил миньонов на контру. Все, как всегда, прекрасно. Прекрасно и удивительно. Ладно, запускаем Даркфизера. Давайте вот этот фланг будем пробовать вышибать потихоньку. Так, физер. Тычечки. Хорошо. Давайте сюда. Так, готов. Давайте, наверное, добьем Димона. Димончика добили. Хорошо. Так, паразитиков подсняли. Давайте дозарядим нашу мадам. Ага, сейчас стрелы там еще намечаются. А фиолетовых нету. Так, удалось чуть подлечиться. Еще пару тычек прошло. О, верите, добили. Это супер. Ну, давайте искать фиол. Угу. Давайте через красный криз сделаем тройку фиолетовую. О, фиолетовая троечка пришла. Ну, тогда все хорошо. Квинель, конечно, больно бьет, но не должна убить никого. Не убила. Так, подлечимся. Да соберем фиолы и выиграем этот бой. Добиваем. Так, здесь зашло. Хорошо. Сейчас подберем следующую цель и продолжим. Так, ну полетели добивать эту дяву, которую я не добил. Попробуем своими синими зайти. Давайте по бегемотовским тапкам. Был бы камень. Надо ее добивать. Честно говоря, результат уже войны ясен. Да, сегодня мне с камнем не особо прет, так скажем прямо. Не особо прет с камнем. Так, ну надо искать.
Искать, искать, искать. Где тут найдешь-то его? Нужно ход на камбу, желательно большую. Давайте пока вот так вот. Так, неплохо по камбе. Давайте так. Угу. Так, потихонечку что-то с синего вылезает, но это все мало. Давайте еще вот такой ход. Дьявол ультанула. А мы еще так не собрали своих синих. Вообще нисколько. Так. Чтоб тут соорудить-то можно было бы. Желательно никого не заряжать. Так, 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 так. Синий иней лег на провода. Не знаю, хочу вот такой ход. В надежде, что-то выйдет. Что-то вышло, но не туда. Что-то вышло, но не туда. Давайте еще так. Ай, тройку разбили синюю. Пытаемся только через дьявол прокидываться. Искать камень. Давайте еще здесь. Так, синий тройка. Так, арманчик. Давайте еще вот так вот. Но все маленько не того. Арманчик зарядиться будет очень плохо. Стрелы уже прошли, там Ричард близок. И арманчик уже на подходе. Очень тяжело собирается поляна. Ну давайте риск еще вот так вот. Фу, арманчика не зарядили. Главное, чтобы теперь Ричард никого не убил. А он может. Фу, вроде повезло. Так, включаем бегемота. Бегемот у нас на срезе. Все, как всегда, прекрасно. Так, давайте эту сторону пробовать бить. Там, конечно, жирнючие миньоны от Дяо. Давайте подлечимся. Хорошо, крем-стильчика запустим. Да, Армаша там жирнючий с своими миньонами. Так, еще и мадам в углу опять не убили, не хватило. Эти новые герои. Так, кого Арман будет слепить? Так, бегемота нашего заслепил. Давайте сюда персиком. О, хватило. Добили. Угу. Так, нам нужно еще синий как-то дособрать. Дособрать синий. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Угу. Ладно, давайте приподымем. Вышел синий. И бегемота убили. Так, снесли арманского миньона, но нам легче от этого не стало. А миньоны Дьяо стырили еще бегемота нашего. Вообще огонь. Так, давайте сюда. Попробуем здесь синий поискать. Есть синий. Да хорош, Арману только не заряжай второй раз. Да уж. Каменная кожа спасла. Стопе. Ту-ту-ту-ту-ту. Но нужно хилиться обязательно. Попробуем еще раз Вармана. Не хватает нам чуть-чуть. Сейчас он сделает своего миньона, да? Стрелы еще пройдутся по нам. Так, где бы нам найти камень, чтобы Армана добить? Есть какой-то шанс, вариант. Только если синие под ним выйдут, да? Ну, давайте один ход прокинем здесь, посмотрим. Так, ясно.
Да, чувствую, из-за того, что Арманчика мы не убили, мы проиграем этот бой. Хм. Так, ну что, наверное, давайте взрывать красный. Что делать? Пока другого варианта не вижу. Или есть тут вариант? Можно, конечно, троечку точно собрать в пустоту стабильно. Зарядить Гримстила и попробовать вынести Армана, да? Этот срез от Ричарда, конечно, мешает очень сильно. Или все-таки рискнуть взорвать. Такие варианты. Давайте взорвем. Чистим поляну. Так, под Арманом тройка вышла. Ого. Засранец. Кританули, но не добили. Так, стопе. Пофиг-то не трогай, зараза. Так, Армана добили. Тук, Ричарда теперь бы не зарядить, еще как-то выжить. Так. Блин, у нас миньон в 2 хода дотыкает просто. Просто дотыкает миньон. Там еще разгон от миньона Дяо до сих пор висит. Ладно, давайте аккуратно пробовать. Ну, все. Дотыкал. Так, ну что, сейчас Ричард нас убьет, да? Как я понимаю. Ну да. Ричард не дает шансов. Наутика, я думаю, не вытянет вместе с Персеем. Там жирнючий миньон. Конечно, хотелось бы пустоту, да, прокинуть. Давайте пустоту прокинем. Персей еще разочек зарядили. Давай, персик, бей. Не знаю, как это вытягивать. Пока что вообще не понимаю. Ну, давайте здесь. Так, Наутика еще разок. Персик, давай, бей. Ай, не хватило совсем чуть-чуть. Ну, давай синий камень между, выходи. Ай, вышел, но не так чуть-чуть. Вот мочилово-то, а. Я вам скажу. Так. Стоп. Вот так вот. Вау, это тяжелейший был бой, конечно, просто жесть. Просто жесть. Ладно, делаем небольшую паузу. Так, ну давайте попробуем еще сходим на Сладго. Попробуем отыграть Бонза с его пассивкой против танцев. Ну, полетели пробовать. Посмотрим, что выйдет. Так вот здесь давайте другой отряд поставим. Вот этот. А, нет. Да, поменяем Ферри бьющий. Так, хорошо. Все правильно по отрядам. А второго мага у меня нету. Ладно, полетели. Да прибудет с нами камень. Там 2 синих, как бы желтым с зелеными. Оптимально сходить. Плюс босс, скорее всего, перемешает колоду. Может быть, синих выведет в нужное место. Так, зеленых нет совсем. Давайте сразу криз сделаем. 1. Так. Ага. Сладко там точно ультанет. Здесь как бы вариантов нету. Ага, фиолетовые. Можно пособирать. Фиолетовые можно пособирать. Давайте еще раз. Еще кристаллы сделаем. Так, зелененькие, фиолетовенькие. Сладко там уже на ульте практически. Так. Кристалл-то не выходит нигде, не вижу. Просто не вижу. Может быть, он и есть, но не вижу.
Если синий взорвать, что будет? Так, зеленый то наверх уйдет. Так, если взрыв синего. Потом взрыв красного. Все как-то все равно не так. Все не так, да не я так. Ладно, давайте комбить. Так, фиолетовый собрался, троечка. Маловато, конечно. Давайте еще вот такой ход. Так, танцы закончились и опять начнутся, да? Так, у нас ферри закончился. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Не ферри, а этот фортис. Давайте так. Так, включим форциса. По крайней мере, защитимся от их урона немножко. Так, включаем форциса. Нам нужно зеленый дособрать. Ну, давайте здесь приподымем. Так, танцы закончились. Давайте здесь, оп, не заряжай только уголок. Блин, позаряжали нормально. Форцисик, держись. 450. Должен выдержать. Выдержал. Так, ладно. Давайте пройдемся все-таки вот в этот фланг. Да, пройдемся феррием. Хорошо. Сверху бахнем вот так вот. Ага, сделал свой гаденыша. Подлечимся. Бонзика запустим. Так, и Шаудини, наверное, все-таки заберем зелеными камнями, да? Так, сколько у него там? 135. Ну, надо забирать. Он, конечно, догорел бы, потом можно было бы зеленый в пустоту. Но он поставит у ворота. Да и черт с ними, с воротами, наверное. Давайте лучше зеленый в пустоту. У нас не так много зеленого камня. Давайте так. А он не догорит, потому что он же подлечится. Я же забыл, что он еще лечится. От зараза. Так, ладно. Добиваем его зелеными. О, еще зелененькие пришли. Правда, скорее будет бить. Так, скорее ударила. Так, это уклонился. Сладко поставил танцы. Веселуха продолжается, да? Давайте пока вот так вот зарядим. Танцы скинули. Ну что, давайте пробивать. Давайте теперь этот фланг пробовать. Так, фейрий. Туда же фавника закинем. 2000 урона. Так, подлечимся. И бондиком пробьем. Так, еще одного убили. Это хорошо. Так, как добрать Баскорию? Ну, давайте так вот хотя бы дозарядим форциса нашего. Хорош. Он лечится там еще, да? Ладно, лечишься так лечишься. Так, форцисика включили. Вскоре неприятный персонаж. Режет атаку, причем сильно. Но она все равно ультанет. Давайте взорвем, поленку прокинем. О, зелененькие пришли. Троечка. И еще одна. Хорошо. Удачная прокидка произошла. Вскоре бьет. Увернешься? Нет, не увернулся. Так, ладно, давайте так. И дособерем зеленых. Дособираем наших зеленых. Так, ферри не дозарядился.
Потому что Скория его замедлила. Ладно, давайте пробьем. Скория готова. Ну и остался один сладк, с которым мы как-нибудь разберемся, я надеюсь. Горение. Фарцисик, давай, живи. Миньончиков делай. О, зелененькие. Так, стрелы. Так, давайте лечиться. Не хватило нам чуть зеленого. Давайте фейрий. Куда переместит? В уголок. Ну-ка, а камнями тебя. Хорошо. Готово. Забрали сладко. Зеленая команда отработала. Так, еще два тапка. Два тапка. Остались какие-то цели. Не поймишь что. Но это самое страшное, когда цели необычные для ударов. Сейчас посмотрим. Так, ну давайте попробуем красными зайти на Гримстила. Это, конечно, необычно, но взяли Кушанка на случай его заблокировать. Погнали, попробуем. Был бы камень. Посмотрим, что выйдет. Так, красных пока не особо много. Желтые, желтые, желтые. Желтая троечка есть. Давайте вот здесь поищем крисл желтый. Нету тут кристалла, и красных не вышло. Плохо. Так. Что будем делать? Давайте так. Так, тут вышел красный. Давайте желтый с кушанкой соберем. Долго все это, конечно. Кушанка мы собрали. А вот красных вообще не собрали никак. Давайте Гримстила пока отправим. Так, он сейчас ультанет. Ну, давайте вот так вот, таким ходом попробуем зеленого подбить. Так, Кушанка зарядили. Сейчас зеленый нам бахнет. По укрытию Кушанка. Это его спасло от смерти. Так, пу-пу-пу. Не было печали. Надо блокировать Пеппер. Или блокировать вот этого. Давайте вот этого блокирнем и зарем желтый. Град стрел. Кушанг, живи. Ты нам очень нужен. Так, попробуем блокировать Пеппер. Это очень важно сейчас. Нет сопротивления. Ну, беда. Беда. Беда не приходит одна. Так, Гримстил. Так, что нам с красными-то вообще делать? Какие у нас есть варианты на сбор? Давайте так. Тут все-таки 5 камней получилось. Гримстила. Так, Кушанг, прощай, да? Кусик, прощай. Так, поставь себе метка, пожалуйста. Так, метка поставилась. Арамин-то добей Гримстила. Добила Гримстила. Хорошо. Так, нам не хватает одного камня. Давайте взорвем. Хорош. Не заряжайте их. Так, давайте сюда пробьем. Спарк туда же. Так, и попробуем красным камнем добрать Шиммера. Он воскрес, засранец. Вот засранец, так засранец. Так, надежда только на миньона. Пока нам никого не собрать. Где-то прокомбить полянку, может быть. Давайте пока по пустоте кинем. Посмотрим, куда миньон ударит. О, красненький есть.
Собралась троечка. Так, миньон сюда ударил. А этот добил. Ну, красными добьет. Еще и не добили. Еще и зарядили. Веселуха продолжается. Сейчас кого-то он убьет. Кого? Димона. Так. Ладно. Спарк, давай сюда. Арамин, ты ж добьешь? На тоненького, но вывезли. Повезло. Повезло. Ну, Кушанка отработал как бог, реально. Если бы не он, этот бой был бы проигран. Так, ладно, остался последний тапок. Что-то тут надо из оставшихся целей выбрать. Сейчас посмотрим, подберем. Так, ну погнали. Последняя цель на поле, которую я решил взять. Давайте вот такой командой попробуем. Полетели. Конечно, слабо верю в победу, но что собрал, то собрал. Был бы камень, а там будем смотреть. Так, желтые тут, да, у нас? У нас желтых нету, фиолетовые. Так, Пипа. Пипа тройка фиолетовая, которая нас никак не спасает. Нужна комбятина какая-то неплохая. Так, так. Так. Ну, давайте здесь пока приподнимем красный кристалл. Так, это у нас получается 5 камней. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Бабка у нас 13-камневая. Нам еще не хватает одного красного камня, как я помню. То есть нам нужно подождать еще красный камешек. Где-то. Где-то подождать красный камень. Давайте вот так вот приподнимем. Не пришел. А, нет, пришел. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Давайте взрывать. 8 плюс 5, 13. Бабуля зарядилась. Так, наутика ультанула, но она не накинет никому манну. А бабулька у нас сейчас всех в картинную галерею отправит. Отправит же? Конечно. Красотка. Так, теперь бы нам Людвига зарядить. Людвиг. Где ж ты можешь зарядиться? Давайте пока вот здесь зеленый прокинем. Там скория, да? Так, еще зелененький. Вот здесь. Не хочет фиолетовый выходить. Давайте добьем центр. Должно хватить на утике. Да, хватило. Так, и давайте еще здесь зеленый соберем. Так, запустим смартаху. Запустим релия. Надо дособрать Людвига как-то. Как-то дособрать Людвига. Ну, давайте фиол троечку кинем. Ее, конечно же, не хватит. Так, стрелы еще. Блин, нереально нужно собрать Людвига. Как это сделать? Я вижу, как это сделать, но опасно. Опасненько. Так, сколько тут еще ходов картины? Один ход. Один ход галереи, да? Ну, давайте так. Мне нужно, чтобы этот скинул манну. Скинул, отлично. Шиммер. Так. Скория будет бить. Будет резать, будет бить. Вот он, фиол пришел. Главное, чтобы Людвиг выжил. Так, хорош. Опять по Людвигу. 300. 300. Это хорошо. Только заблокировали нам бабку. Вот так-то все неплохо. Так, давайте тогда что? Скорее еще пробьем. Вулканином. Так, смартаху зарядить. Ирелия. Да, давайте смартаху Ирелия. Нам нужно Людвига вытягивать.
пока его не утыкали. Так, релей. Блин, бабулька заблокировали. На сколько ходов-то? Так, еще 2 хода. Неприятный момент. Типа блокираторы, скорее всякие. Так, слепота. Угу. Пипа заряжать нельзя. Шиммера тоже неохота. Давайте так прокинемся пока. Так, бабулька дозарядилась, и через ход она сможет ультовать. Через ходик будет ультовать. Главное, чтобы ее никто не заблокировал, не убил. Давайте здесь аккуратно прокинем. Так, вот, бабулька у нас вышла. Отлично. Успели под их ульта прокинуться. Так, и давайте... Зелененький какой-нибудь соберем. Давайте Пипа. Может, ему хватит? Нет, не хватило. По единичке в Людвига. Это очень прекрасно. Молодцы. Так, с морташечкой еще хпшку подрежем. Угу. Давайте сюда. Ну, здесь вроде победа. Вроде победа. Давайте бабульку перезарядим. Будем завершать этот бой. Очень удачно сложилось по сбору бабули нашей. Поэтому мы и победили. Добиваем. Шиммер, воскреснешь? Нет. Все. Ну, сегодня 5 шотов. Не получился один тапок, но чуть-чуть не повезло. Так, по очкам что у нас получилось? Айсдаггер 352, Вадос 351. Молодцы. Я 321, тоже нормально. В принципе, нормально. Ну, как вы понимаете, мы победили. 7000 мы уже набрали. Еще 4 тапка. У противника 5100 и 9 тапков. Сделаю включение концовки с лутом. Хотя, давайте еще пойдем что-нибудь призовем. Тут куча всякого нового прилетела. Призыв теней. Еще какая-то абсолютно новая вещь с X3. Но мы сейчас призовем сначала здесь 2 призывчика. Так, что у нас тут? Красненький Гармек. И еще один. И Мнезус, как обычно. Откроем сундук. Только ради сундука я призывалась. По идее, мне из этих героев никто не нужен. Поэтому больше призывать не буду. Думал, что что-нибудь выпадет. А здесь давайте X10 сразу сделаем. Посмотрим, может что-нибудь выпадет хорошего. Так, лед. Троечка. Тьма, тройка. Четверка. Да, одни тройки и четверки. А мне нужны пятерки. Альфа-эфирки тоже бы не помешали. Так, святыня. Хорошо. Хотя бы святыня. Это неплохо. Как-то грустненько, да, идет? X10. Очень грустненько. Да уж. А только одна 5-я эфирка за X10. Слабовато. Ну, давайте еще 2 призыва. Выйдем. Зайдем заново. И попробуем вытянуть чего-нибудь. Так, тьма. Что-то не хотит ничего. Так, легенда. Там хотя бы, чтобы 3 подряд встало. Тогда шанс как-то побольше, мне так кажется. Обычной стройки так, раз, тоже нету. Ой, так, сейчас найду. Так, ну вот, нашел 3 подряд 5-х эфирки, да? 3 подряд. Давайте посмотрим, есть ли какая-то разница. Угу. Разницы нету. Хоть 10 подряд выставим. Все, это чисто рандом. Так, ну, хоть одну альфа-эфирку вытащил, и то неплохо. Так, ладно, сделаю включение в концовке тогда с результатом. Так, ну вот, война завершилась. Мы победили. Победили с большим отрывом. 1800 очков. Лут ничего особо интересного, но хотя 3 эфирки дали, но 5-й не дали. Окей.
Давайте посмотрим наших лучших. Так, Ace Danger на первом месте, поздравляю. 352, Вадос, Витоша, Crazy Санта, Аппетит, я, Аннабелька, Скляр, Велес, Штурман. Все, кто выше 300, как всегда. Отлично. Ну и вообще, отыграли очень хорошо. Как вы понимаете, мы намного сильнее оказались противника. Все, вот такая была война. Встретимся на следующей, через 3 дня. Всем счастливо, всем удачных боев, всем пока.